Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Водолей. Таро прогноз на февраль. Что откроется, что прояснится в феврале? Давайте с вами узнаем. И карты старинного цыганского пасьянса нам расскажут, на пороге каких событий вы стоите с первых дней февраля. Давайте узнаем. Перейдем к нашему прогнозу. Конечно, останемся реалистами, всегда напоминаю об этом. Любой прогноз или расклад о личной истории не расскажет, увы, но рассмотреть альтернативные варианты– это по вашей части. Потому что ваш знак зодиака– это где-то и интеллект. Вот именно отличает знаки зодиака стихии воздуха и интеллектуальная деятельность. Поэтому альтернативные варианты, особенно в наше непростое время, турбулентное, они всегда более чем полезны. Это мы думаем, что будет вот так, а потом оно тебе бац, и вовсе не так. Итак, давайте будем узнавать, на пороге каких событий вы стоите, какие же события стремятся в вашу жизнь, пытаются войти. С чем это будет связано? Ну или с кем? Радость. Вот буквально первой картой, первым значением. Ну, с чем? Радость может быть, возможно, буквально радость получением денег или прояснением какой-то финансовой ситуации, мои дорогие. Ну, или как бы тут разрозненные могут быть, конечно, значения. Радость– это сама по себе, значит, есть какой-то позитивный момент, повод, что-то у вас складывается хорошо, но и буквально деньги приходят. Но вот смотрите, колокол. По колоколу это всегда неожиданное известие. Причем это может быть как в средствах массовой информации. Это может быть связано с людьми, с решением других людей или изменением, может быть, некоторой конфигурации жизни людей. И пусть мы это не инициировали, мы этого, может быть, и не хотели, но тем не менее, вот это происходит, и нам нужно, ну, как-то и себя трансформировать в этом направлении или что-то учитывать, мои дорогие. Может быть, вы где-то будете даже так переживать, получится, не получится, да у вас тут что-то получается. Вообще, вот так хочется сказать, можно все наши прогнозы завершать, потому что, смотрите, ну ладно, череп, я не переворачиваю, но он совпал. Вот именно рядом с венком. Да это не есть что-то конкретно реальное в нашей жизни, но, может быть, это и связано. Вот получили известие, начали что-то обдумывать, переживать. А вот тут может быть такая ситуация, когда не было бы счастья, да несчастье помогло. Или то, что идет как альтернативный вариант, вот будьте внимательны, это и есть как выход из создавшегося положения. Или когда, пусть вы даже какую-то коррекцию будете вносить, а тем не менее, бонусов у вас будет от этого больше, нежели настаивать на своем. Колчан со стрелами у вас совпал. И в этом пасьянсе это полное исполнение желаний. Ну, насколько полное судить не берусь. Точно. У вас тут решается какая-то тема. Какой-то трепещущий вопрос. Добрые перемены. Вот именно добрые перемены означают часы. И все то, что я сказала до этого, оно как будто к этому итогу и подводит. Может быть, неожиданное решение вопроса, но с какими-то альтернативными, опять же, вариантами. Держите руку на пульсе. Для кого-то из вас возможность переезда, поездки, уехать куда-то очень далеко, мои дорогие. Да, у кого-то из вас именно поездка куда-то будет означать для вас как якорь. Вы куда-то можете уехать и там остаться. Или, по крайней мере, будете думать об этом. Здесь совершенно какая-то новая конфигурация идет. Вот буквально следом. Тут, как, знаете, из одного вытекает что-то второе, третье, и все вместе это сложилось в какой-то единый красивый, хороший узор для вас. Потому что якорь– это всегда уверенность, стабильность. И стало быть, даже если какое-то поначалу известие нас ставит в тупик, ну тогда точно знайте, вам нужно как исследовать, что же это такое. Или спросить у себя, для чего мне пространство дает эту возможность. Потому что тут не одна возможность, а тут, как знаете, новое качество жизни у вас на пороге. Понятно, что это от нашей активности, деятельности тоже будет зависеть. Если мы сказали, да и нет, ничего я тут делать не буду, как есть, так и ладно. Ну так
Считайте, мы уже сделали выбор. Поэтому, видимо, анализировать постоянно и анализировать малейшую возможность или какое-то предложение, услышанную новость. Чего-то не пропустите. На кону очень много важных составляющих. Напоминаю, что в нашем пасьянсе мы можем складывать те карты, которые в крайних рядах, по горизонтали и по вертикали. У вас совпадает ангел. Тут, как знаете, в поддержках высших сил. Но все же в нашем пасьянсе тут конкретно человек, доброжелатель, мои дорогие. Кто-то вам будет и помогать тоже. Смотрю, что еще у вас совпало. Не вижу больше совпадений. Пойдем. А, нет, вижу. Сори. Кот. Флирт. Хорошее настроение. Ну, может быть, для кого-то и новое знакомство, почему нет? Ну, в целом и радость, и хорошее настроение. Ну, и то, что нам выпало в середине пасьянса, тоже где-то об этом и свидетельствует. Ладно, мы спросили, что откроется, что прояснится. Вот давайте будем узнавать. Так что там откроется в феврале для водолеев? Следующая карта. Что или кто появится неожиданно? Это вот именно может быть, это новость, а может быть, это связано с конкретной персоной. И что, прояснится в феврале для вас, мои дорогие водолеи? Что ждет в сфере достижений, работы, планов, поставленных целей, документов? Что ждет в деньгах? И что ждет в личной жизни? Так что же тут откроется? Вот я действительно с самого начала сказала, можно завершать. Я была права. По аркану маг. Но даже если вы находитесь среди таких ловких манипуляторов или среди какой-то многозадачности, ну так вы и сами можете многое узнать. Кто-то конкретно, что откроется. Узнаете что-то о человеке, может быть, который рожден под знаком зодиака Близнецы. Где-то вы можете узнать о человеке, который рожден под знаком зодиака Девы. Или эти люди имеют там асцендент. Об этом они сами могут не знать. Ну, давайте правда скажем. Маг великий практик. Вот тут не замечтаешься. У вас все стихии в руках. У вас все возможности в руках. От того, какую-то конфигурацию, как вы это выстроите, как вы что-то проанализируете, не упустите. С кем договоритесь, будьте внимательны, потому что маг– это не про конфликты. Он отступит как будто в тень, словно надевая шапку-невидимку, или сделает все ровно так, чтобы остальные были в твердой уверенности, что, ну да, это я сам так решил или сама так решила. Что же еще откроется? Может быть, вы и сами какую-то загадку, ребус разгадаете. Я не исключаю, что для кого-то из вас это могут быть вопросы личной жизни, кубки, но все же это карта праздника. Поэтому позитивный настрой, он сохраняется. Может быть, карты не говорят именно потому, выпадает сразу старший аркан. Потому что мы все разные, правда? И у кого-то на кону личная жизнь, у кого-то вопросы финансов, у кого-то, правда, тема переезда, поездки, может быть, надолго, может быть, на работу. Или когда вы вообще собираетесь всю свою жизнь менять, и тут все вместе, и личная жизнь, и денежные вопросы, ну и, понятно, место пребывания, проживания, но у вас есть вот человек, который вас поддерживает. Поэтому карта как раз символизирует о том, что тут возможности какие-то приходят к вам, с которыми вам именно нужно как-то провзаимодействовать. Может быть, что-то быстро так вот видоизменить чуть-чуть, внести коррекцию в планы. Тогда будет праздник, мои дорогие. А все-таки с чем это связано? Или с кем? Что? Или кто появится неожиданно? Деньги появятся. Возможность заработка, будем говорить так, да? Может быть, вторичный доход. Для кого-то из вас по девятке кубков мы остаемся довольны собой. Иногда это карта эгоиста. Ну, правда, это когда вот у нас все хорошо, и а зачем нам что-то по-другому? Поэтому такой, знаете, двойственный момент. Кто-то может сказать: "А вот я как успокоюсь, вот у меня сейчас это есть, какого-то плата я достиг, и на этом как бы точка". Но все таки мы по этой карте буквально это личное творчество, какой-то личный проект. Все же у нас тут показан хозяин таверны, как будто, да, он поднимает кубок за здоровье свое и посетителей. То есть тот человек, который
имеет свое дело, свою работу, работает сам на себя. Поэтому у кого даже этого нет, это ваше творчество, может быть. Среди вас много людей, которым свойственны инновации или буквально творческих людей. Может быть, это какой-то проект, неважно из какой сферы. Но тогда примите к сведению, что это нужно продолжать. Это нужно как-то контролировать, и ваше участие в этом нужно обязательно. Потому что вы сами как будто, может быть, это появляется неожиданно какая-то возможность, и вы видите в этом перспективу. И карта ведь тоже будет тогда говорить, что в каком-то деле вас ждет успех. Но все же, что появится или кто появится неожиданно? Ну, наверное, не все так гладко бывает, хотя эта карта не про какие-то заминки, а много людей, много вопросов, когда вам нужно согласовать. И определенно есть какие-то задачи, куда вам включаться не нужно. Это нас пытаются буквально достать, а мы, наверное, вот как маг, все то, что я сказала. Словно надел шапку-невидимку. Это не значит, что мы устраиваем какие-то громкие доказательства, настаиваем на своем или пытаемся, ну, знаете, авторитетом прогнуть свою линию. Нет, когда семерка жезлов, полшага назад, железно. То есть тут могут появляться, как и люди, с какими-то просьбами. Тут могут появляться какие-то задачи, в которых вы участвовали прежде, и они как на вас давят. Или с какой-то работой вы справлялись прежде хорошо. И все знают, что вы можете это выполнить лучше всех. И тогда где-то вам будут досаждать люди, уговаривая вас к чему-то или пытаясь принудить. Почему нет? Такое тоже допускаю. И вот как раз все предыдущие карты нам говорят о том, что важно будет не соскользнуть в эту многозадачность. Что же прояснится? Ну вот не о чем сказать. А ведь правда у вас победа еще совпала. Глянула. Смотрите, флаг, победа. Вот она, победа и карта победителя. И карта говорит, ты не можешь успокоиться, тебе придется достигнутое сохранять. Постоянно, знаете, как поддерживать огонь в этом очаге. Так, чтобы это не сожгло, не спалило никого, ни вас самих, но и чтобы не вышло из-под контроля. Вот какое-то мягкое воздействие, как по аркану мага. Вот что прояснится какая-то победа. Нечего добавить, правда, такой расклад. Дела, работа, бизнес, достижения, но это где-то вы сами, ваши планы. Допускаю, что это какие-то согласования, рациональные мысли. Точно так же важные документы, подписание важных документов. Какая-то, ну, как перестройка может быть, когда вы именно, ну, немножко на своей волне, но в то же время рациональны. Ну, вот умеете слышать, слушая интуицию, может быть, как растет трава, что происходит вокруг вас. Улавливаете, ну, минимальные какие-то даже, может быть, изменения вокруг вас. Будьте внимательны, мои дорогие водолеи. Тут для вас что-то может не просто проясниться, открыться, а вы уже что-то осуществляете. И внешние предпосылки, даже если поначалу новость выглядит обескураживающе, поверьте, ну, как будто там вот и кроется какая-то возможность. Что же это еще? Ну, наверное, какой-то период нужно действительно одевать шапку-невидимку, потому что аркан Луна вам вообще на достижение, смотрите, снова говорит: отходи в тень. Мы только с вами об этом говорили по семерке жезлов. Мы избегаем толпы, мои дорогие. Если вы случайно оказываетесь в толпе, тогда знайте, вам в другую сторону. Где-то это касается коллектива тоже, если вы, ну, неважно в каком коллективе. И, может быть, там есть какие-то распри, какие-то ссоры. Или, знаете, ну вот буквально рабочий коллектив. Там бывают такие коалиции подковерные, один за руководителя, другой против. Вот вам ни вправо, ни влево. Вам, как магу, сам по себе. Ну или сама по себе. Для кого-то из вас карта будет свидетельствовать о том, что есть еще какие-то дела, которые вы будете продолжать энный период. Быстро что-то не решится. Тут, да, уже на февраль у вас складывается более чем красивая палитра событий. Но есть еще и те вопросы, которые требуют вашего внимания. Вот мы только говорили об этом.
И этой дорогой вам придется пройти мелкими шагами, сохраняя себя и сохраняя вот эту победу, и быть очень рациональным. Что же там в деньгах ждет? Вам может кто-то прийти на помощь, вы можете и получить также деньги, но тут карта говорит о рациональном отношении, в принципе, к деньгам. Для кого-то будет меняться, ну, знаете, как система взаиморасчетов. По этой карте в нашем действительно окружении есть тот человек, который, если, предположим, у кого-то из вас сложная ситуация в деньгах, именно с деньгами, да, то тогда есть тот человек, который вас может субсидировать, как выручить, может быть, выручить на время. И, кстати, мы не всегда можем, ну, где-то предполагать, что это за человек, нам требуется его найти. Но абсолютно точно в вашем окружении он есть. Это могут быть и люди, на которых вы даже не думаете. Поэтому для кого из вас закрыть какой-то финансовый вопрос, совершить платеж, будьте внимательны к этому. Но кто-то будет осваивать новые сервисы, новые ресурсы, именно потому что меняется система взаиморасчетов. Очень добрая карта именно на финансы, будем говорить. Но здесь предельное внимание, как будто нужно просчитать что-то на более далекий период. Да, деньги приходят, нам уже сказали, деньги есть. И карты Таро, и карты пасьянса. Но нельзя жить одним днем. Что-то будет продолжено. И вот выглянет солнце, все встанет на свои места. Но пока оно выглянет, мои дорогие водолеи, нужно как-то вот искусство, правда, мелких шагов. Не только по достижениям, но и в финансах тоже. Личная жизнь. Вот смотрите, у вас выпадает 2 короля и маг. Старший аркан. Много будет для кого-то согласований или важных персон, каких-то коммуникаций с инстанциями, официальными лицами или пусть с руководителем даже, да, в одном звене. Ну, то есть вы как будто на другой уровень выходите. И было бы неосмотрительно, знаете, сделать этот переход рывкообразно. Нам уже несколько раз об этом сказали. Король кубков, он, ну, помимо того, что это на личную жизнь мы смотрим, и это единственный персонаж в колоде, который умеет принимать любовь и дарить любовь. И иногда это проходят супруги, близкие, любимые люди и те, кто любит нас. Но все-таки сидит среди вод, вот смотрите, на своем троне. То есть он находится на какой-то тверди, да? И эта твердь как символ материализма. Поэтому есть и вопросы материальные, которым нужно уделить предельное внимание. Но при этом, вот если дарить и принимать любовь, мы сказали, то не добавлять сухого прагматизма в личную жизнь. Но и с другой стороны, в решении рациональных вопросов не руководствоваться эмоциями. Вот такая емкая карта. И тогда все получится и по части личной жизни, ну и достижений, и финансов тоже. Она как будто завершает. Это могут быть, конечно, люди, которые рождены под знаком зодиака, стихии воды, рыба, рак, скорпион, и неважно, что у нас король. По полу карту мы не рассматриваем. У королевы кубков другое значение, хоть это уже вроде как королева, да? Леди, будем говорить, но там другая энергетика. Поэтому карты пасьянса, если мы задали вопрос, на пороге каких событий вы стоите, да на пороге перемен, причем очень существенных и важных. Но по части того, что откроется и что прояснится, что-то прояснится, и победа будет. Но вот эту стратегию, мои дорогие, нужно взять, я вижу, может быть, даже лет на 10-20. Перекладывайте на себя, мои дорогие. А я благодарю вас за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете волшебные комментарии, за вашу помощь, за вашу поддержку. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, читайте мои публикации, я оставлю ссылку в описании под видео, в том числе там ссылка на мой сайт и статьи. Последняя статья – это на неделю, последнюю неделю января, и 1 февраля – это у нас как раз воскресенье. Перейдите, прочитайте, это своего рода прелюдия февраля. И, может быть, там по энергиям вам подсказок будет больше. А я вас люблю, и вы. Будьте счастливы, будьте любимы всегда.